Юрий Петухов. Костер на песчаной косе. Часть первая. Эта песчаная коса обнажалась в начале лета. Устанавливалось тепло. Река, отшумев, отбуянив, входила в берега. А там, где еще недавно катилось течение, между бугристым заросшим ивняком островом и крутым берегом, из воды выставлялась она, длинная песчаная коса. Оголившееся дно было вязко, пахло тиной, и никому бы в голову не пришло направиться туда, чтобы искупаться или разбить палатку. Но день за днем отмель вспучивалась, обсыхала и уже манила к себе прогревшимся мелководьем, барханчиками неисхоженного песка. Лодка с подвесным мотором, стремительная, подпрыгивающая на встречных волнах, проносилась мимо косы. Смолин, сидящий у руля, оглянулся на остров, чем-то привлекший его внимание, и увидел ее, еле заметную в знойном, парящем воздухе. Круто развернул лодку. Песчаная коса, еще минуту назад бывшая чем-то вроде миража, приближалась, рельефно выступала из воды со всеми своими бесчисленными заливчиками. И было заманчиво, если и не остаться тут, то хотя бы побыть часок, дать телу отдых. Как отчалил из города 4 часа назад, так нигде и не приставал. Вдруг захотелось есть, и он впервые за время пути вспомнил про рюкзаки, набитые под завязку буханками хлеба, крупами, консервами, прочей едой. Наметанным взглядом выбрал лагуну, где ряби почти не было, и приткнул лодку там. Дно в лагуне углублял ручей, образовавшийся от перепада воды. Пошел босыми ногами по раскаленному песку. Влажный ветер парусил рубашку, спутывал волосы. Из-за реки пахло травами, лесом. И обрывистые кручи, и луга были от песчаной косы далеко. Смолин оказался почти посреди реки, на ничейной, теперь его земле, и решил, что лучшего места искать не станет, обоснуется здесь. Упал навзничь и долго так лежал, залитый солнечными лучами, убаюканный первобытной тишиной. Затем резко поднялся и придирчиво оглядел все вокруг. Правильно ли принял решение? Не поддался ли минутному искушению, что в его жизни бывало уже не раз? Кажется, ему тут будет хорошо. Сразу же за песками живописно вздыбившиеся кручи, в елях и соснах, с глинистыми оползнями, кострами иван-чая, а луга с кустарниками и болотами, пристанищем для комаров, располагались на противоположном берегу. О, этим кровопийцам не так-то просто будет здесь его достать. Да, комаров тут будет немного, это он знал наверное. Лагуна для лодки есть и не скоро обмелеет. Ручей, вытекающий из Старицы, будет постоянно ее углублять. Днем лодку можно держать на плаву, а на ночь вытаскивать на песок. Плохо будет с дровами. На косе ни щепочки, ни берестинки. Но вверху по течению находился бугристый остров, к которому тянула стрелка отмели, и у Смолина уже были на него кое-какие виды. За островерхими елями и раскидистыми соснами на самом гребне горы горбилась крышами деревенька. Наверняка можно там найти молоко. А в глубоком лагу, выделяющемся разноцветием трав и яркостью осоки, сочатся родники. Словом, тут было все, что требуется человеку, решившему провести отпуск под небом. Все. Вызывала опасения лишь сама песчаная коса, которая при обильных дождях могла снова превратиться в дно реки. Но не вечно же им лить. Смолин разделся, скинул рубаху, джинсы, остался в одних плавках и начал разгружать лодку. Рюкзаки с провизией, ведра, кухонную посуду, пилу, топор, лопату, постель и, наконец, палатку, жилье, проверенное и в зной, и в ненастье.
складывал все в одну кучу. Лодка, освобождаясь от груза, вздрагивала, меняла осадку. Приятно было разгребать ногами прохладную воду. Приятно было чувствовать себя молодым и здоровым. «А мелюзги-то, мелюзги-то!» произнес восхищенно, когда к его ногам устремились стаи рыбешек, тоненьких, серебристыми иголками прошивающих воду. И он уже верил, отыскал место, что надо. Там, где водится мелочь, будут и крупные. Судаков, щук и лещей тут, наверное, сколько угодно. Умей только вытаскивать. Им овладело нетерпение, азарт, так понятный всем рыболовам. И хоть время для рыбалки было не очень подходящее, даже совсем не подходящее, предобеденный зной, он стоял на песке и терзался, не зная, с чего начать. То ли разбивать палатку, то ли взять спиннинг и закинуть разок-другой, на счастье. Новый приступ голода опять напомнил ему о рюкзаках с едой. И он, сказав себе: «Ладно, еще успею», достал буханку черного хлеба, колбасы и стал жадно есть, запивая прямо из бутылки лимонадом.